В России ответили на слова украинского депутата о законности ударов по Москве. Угроза использования западного вооружения против целей на территории России, в том числе против целей в Москве, существует, заявил первый заместитель председателя Комитета Госдумы по международным делам Алексей Чепа. Так, в беседе с Лентой.ру он ответил на слова украинского депутата. Ранее депутат Верховной Рады Украины, член Комитета по национальной безопасности, обороне и разведке Федор Венеславский назвал идеей из параллельного мира неиспользования западного вооружения против целей на территории России. Венеславский уточнил, что это относится и к Москве, однако добавил, что возможность атаки зависит от военного руководства Украины.